Відновлення здоров'я, збереження молодості та краси це те, про що ми говоримо щотижня у нашій програмі Модне здоров'я на п'ятому каналі. Вітаю вас, я Вероніка Ухалкова, і вже за мить ми розпочинаємо. Триває програма модне здоров'я. І далі я пропоную дізнатися, яким чином можна захистити здоров'я своїх дітей та навіть забезпечити їхнє успішне майбутнє. Цю рубрику створено за підтримки компании MetLife Україна. Зараз я готова представити сьогоднішню нашу гостю. Це Інна Білянська, член правління та директор департаменту індивідуальних продажів компанії Медлайф. Доброго дня. Доброго дня. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про страхові програми для дітей. Скажіть, будь ласка, чи існують вже нині в Україні такі програми, які дозволяють батькам на майбутнє накопичити гроші своїм дітям, наприклад, на майбутнє весілля, на здобуття вищої освіти або на початок власної? В развитых странах именно вопрос финансового обеспечения ребенка на момент вступления в его взрослую жизнь, родители перекладывают на договора накопительного страхования. Причем делают это сразу после рождения ребенка. Потому что чем раньше начнешь этот договор страхования, то есть чем раньше начать накопление для ребенка, тем, конечно же, с одной стороны, можно накопить большую сумму денег, а с другой стороны можно снизить финансовое бремя на бюджет семьи. Цели накопления бывают различные. В первую очередь, конечно же, это образование. Также некоторые родители планируют и накапливают своим детям средства на начало предпринимательской деятельности, то есть так называемый стартовый капитал. Некоторые родители, а иногда это и дяди, и тети, и бабушки, и дедушки, накапливают своим детям, внукам на... такое событие, як вступлення в брак, ці батьки, які нас сьогодні зараз слухають, цілком можуть сказати, що е, я з таким самим успіхом можу накопичувати гроші для своєї дитини, наприклад, у банку, да, ви знаєте, це дуже часто встрічаючися возраження. Ну опять таки хочу привести примір. Е... стран с развитой экономикой. Родители чаще всего накапливают средства своим детям при помощи договоров страхования жизни. И делают это чаще всего по двум причинам. Первая причина – это то, что компании страхования жизни являются одними из самых надежных финансовых институтов в мире, которые гарантируют доходность в долгосрочном периоде. С другой стороны – есть еще такой момент, как наша с вами психология. Люди во всем мире, это 70-80% населения, в принципе не способны самостоятельно организовать себя, накапливать средства в долгосрочной перспективе. И вот эту задачу они перекладывают как раз на компанию страхования жизни. И это, наверное, основное конкурентное преимущество компании страхования жизни по сравнению с банковскими учреждениями. Программы страхования для детей, про которые мы сегодня с вами говорим, например, на Заходе, также связаны и с страхованием от несчастных случаев, и также страхуют дитину на выпадок заболеваний, в том числе, ну, страшных, например, таких, как онко. Чи такие функции у страховых программах для детей в Украине? Я не открою тайны, если скажу, что дети, к сожалению, болеют и дети травмируются. Как показывает наша статистика, Чаще всего эти заболевания или травмы, они э, проходят достаточно быстро. И, э, в принципе, э, как раз программы, которые мы предлагаем, нацелены э, в большинстве своем на такие случаи, как госпитализация ребенка, либо хирургическое вмешательство, э, либо это травмы, бытовые ожоги, переломы конечностей. В нашей компании существует э, ряд программ, которые имеют свое, каждое свое целевое предназначение. В первую очередь это э, компенсация финансовых затрат семьи, связанная с госпитализацией ребенка и или хирургическим вмешательством, и или выздоровлением ребенка, неважно, в результате несчастного случая или болезни. Другие программы предоставляют защиту на случай переломов или ожогов. Если говорить о вопросе критических заболеваний, очень страшно, когда этот диагноз ставят ребенку, а в семье нет денег для того, чтобы спасти жизнь ребенка.